Всем доброго дня, мирного неба над головой, с днем Киева, всех ребят, всех киевлян. Э, ну, что я хочу сказать э, по поводу того, что происходит опять на сегодняшний день в КПК в пространстве, трагично, то, что призывают на Дали ребят э, служить. его уже не хватает, в прошлом видео я об этом говорил один водитель позвонил ко мне и даже говорит, а что, была какая-то бронь даже в КПК в Пастранс? Вот я там слышал у тебя в видео, ты рассказываешь, что была какая-то бронь. Э, да, была бронь. Не все ее получили, естественно. Во многих депо э, Водители даже не знали, что это бронь есть. По сей день не знали, а только от меня узнали. И в прошлых видео узнали и задали мне вопрос. Я сегодня решил записать видео. То есть рассказать э, вам э, о том, что. Э, на жаль, э, вы видите, кому приходят повестки в, в депо. приближенным они не приходят. Вы заметили, да? вы заметили, что люди э, как работали и дальше работают, и военкомат их не трогает, у них есть, э, то есть и повестки отдел кадров не выдает им, а выдаются другим людям. И брони были раздеребанены э, на высшем уровне и для высоких людей и приближенных людей. На жаль, опять же, даже вот с этой бронью э, многие сыграла роль во многих депо. Вот такая вот ситуация в КПК в пространстве. Я сегодня записываю это видео, чтобы ответить человеку, что была бронь. Я не буду врать, сколько дали на КПК в пространстве. Дали мало. Я говорю сразу, дали мало. Ну, кому дали, кому нет. я знаю одно, что депо кажется на каждое депо вроде приходило по 10 или по 12 броней. По 10, ну, что-то до 20, хай будет, Может, с ну, до 20 брони приходило. Вы ну, сами понимаете, как это бронируются. Люди. Это люди, там, да, если мужчина там, начальник отдела эксплуатации, там, э, и далее так, далее, так далее, и так далее, и так далее. Вот как-то эти брони распределялись. Как КПК в пространстве. Всем 36.6. Подписывайтесь дальше на мой канал. Дальше еще будет интереснее. Буду пытаться сейчас почаще записывать видео. Еще раз всех с Днем Киева. Всем мира.